Приветики. И в этом видео я хочу провести с вами небольшой разговорчик. И начнем с того, что я хочу до 30 сентября либо 20 подписчиков, кстати, осталось совсем немного, либо 30 подписчиков. Осталось тоже мало. 30 подписчиков хочу либо 20, либо 30. У вас осталось 10 дней, чтобы 10 дней, чтобы набрать либо 20 подписчиков, либо 30 подписчиков. И, кстати, видео, которое я делала совсем недавно, вроде бы вчера, да, вчера. Так вот, я при году выпустила вот так вот.